Первый сбор национальной команды сезона 2012-2013 года проходит в Мозере. И на подготовке, кроме взрослой команды, находится ее ближайший резерв. На этом этапе, кроме тренировок лодка, грибцы играют в футбол, работают в зале атлетической подготовки и уделяют большое внимание специальным тренажерам, так называемым имитаторам. Продолжительность сбора у нас 18 дней. У нас 10 числа начался первый учебный тренировочный сбор. Будет он проходить с 10 по 27 Здесь у нас собрались женская команда, возраст взрослые женщины, 23 года и 18 лет. Мужчины тоже взрослые, 23 года и несколько человек есть 18 лет. Приятно видеть в хорошем расположении духа и рабочем настроении наших титулованных мастеров Романа Петрушенко, Вадима Махнева, Артура Литвинчука и максималиста Олега Юреню, который свое шестое место на Олимпийских играх в Лондоне посчитал поражением. А ведь это весьма и весьма неплохой результат. В принципе, после отпуска я достаточно хорошо сочувствую. настроенно на работал, очень хороший. Работать буду больше, есть какие ошибки допускал, осознал, буду, из буду исправляться, буду работать над на этими ошибками. Первая Олимпиада оставила след, который я не хочу тоже вспоминать. Вот. В общем, Олимпиада оставила не совсем положительные черты, то, что какие ошибки были там допущены именно во время пребывания на Олимпиаде, во время гонок, в общем, я это как бы анализировал, анализировал сам вместе с тренером и как бы буду изменяться. Вот. А след, ну, в общем, события, которые уже вошло в историю, а, ну, приятно, что он был, но все равно вспоминать не хочется. Уже 30 октября национальная команда отправляется на первый зарубежный сбор в Террасполь. После него с 26 ноября по 20 декабря наши лучшие мастера байдарки и каноэ будут готовиться во Франции.